Так, ну что, зарекалась я не покупать однолетники, клубневые всякие, мелкотню вот эту. Но зашла в фикс прайс и не удержалась. Взяла вот, попробую, что будет. Я так думаю, что если сорта промышленные, то они должны быть, в принципе, устойчивые и к хранению. Ну и выращивать должно быть не так уж проблематично. Вот эти два розовых, они 70, по-моему, сантиметров. Ну, уже ближе к метру будут. Все с ростками хорошие. Вот он росточек. И эти бордюрные. Так что посмотрим. Надеюсь, получится потом сделать еще видео, какие они стали летом.